Жить с этой женщиной нельзя, помилуй Боже. Чего и хочется, не ведает сама. Поглощена собой, а если нами тоже, то лишь как слугами, сошедшими с ума. Как отражениями, тенями, как декором для собственной судьбы, иного не просить, чтоб было на кого глядеть с немым укором и мучить ревность, и разъезжать в такси. О, пальцы тонкие, о, беззащитной шеи, и ложь безмерная, когда нельзя честней, глядит в глаза тебе, и что всего страшнее, она несчастна впрямь, и всяк несчастен с ней. Жизнь прожита, конец. Какой нездешней муки, печать в изломе рта и жилки голубой, когда в отчаянии она роняет руки и даже в этот миг любуется собой. О, мелочный расчет, всечасный подспудник, чередование расчисленных затей, задора шалов, печали безрассудной, покорности немой. Что хочешь, делай с ней, что хочешь, делай с ней, бери ее такую. Прикрытые глаза, полузакрытый рот, когда, замолкнув вдруг, сдается поцелую, закинет голову. И даже этим врет. И вытряхнуть за дверь, и проклинать безбожно, и все равно, всем злом, всей низостью любя, жить с этой женщиной нельзя. Погибнуть можно не с ней, но за нее. Как разлюбить тебя? Как разлюбить тебя, о жизнь, каких обманов, бессмысленных надежд, растоптанных сердец, бесплодных вымыслов, безвыходных романов, каких твоих финтов нам хватит, наконец, когда нас вынесет к последнему убытку, чем нам отплатиться за каждый твой отказ, за пытку всякую, за всякую попытку. Признайся, наконец, ты не любила нас. Как разлюбить тебя, о жизнь, какого слова мы ждем волшебного, не веря всем простым. Нам оттепель соврет, борей надует снова, и ты изменишь нам, и мы тебя простим. Да ведь и то сказать, что вспомнишь, умирая. Что нам останется, дешевое кино? Скандал, пощечина, мольба. Иного рая и страсти подлинней нам не было дано. Когда низведены ничтожеством до свиты, надеясь ни на что в томлении пустом, пьяны, унижены, растоптаны, разбиты, мы были так собой, как никогда потом. На снежной улице, в автобусном кагале, кусая кулаки, поднявший воротник, какие гадине! Мы ей стихи слагали. А что хорошего на свете, кроме них?